Если у вас что-то стучит в подвеске, возможно, это рулевой наконечник. Проверяется он очень легко. Нужно монтажкой подлезть к нему и посмотреть на люфт вместе соединения с поворотным кулаком. На данном автомобиле мы видим, что порван пыльник. Соответственно, вероятность того, что он вышел из строя, 90%. Здесь необходимо просто почувствовать, если люфт здесь, он будет чувствоваться вот здесь, в месте шарового соединения. Здесь он 100% есть, так как смазки не осталось, и туда попала грязь и вода. Стоить обычно такая деталь может до 1500 рублей.